Жодного дня без добрих справ. І хочу вам розповісти, для чого нам потрібна сітка Рабиця, А вона нам дуже-дуже потрібна. З нами хлопці 56-та бригада, реактивка. Ми їм виділили вже сітку рабицю, але того, що в нас є в наявності, його дуже дуже мало, тому що багато хлопців цього потребують, багато бригад. Розповідайте, для чого вона? Ну ні всім нікому ну, не секрет, що у нас атакують ланцети, фпв-дрони, скиди. И для этого один из видов, чтобы нас уберечь, мы строим карказы, обтягиваем сеткой. И когда попадает ланцет или в передрон, он ударяется в сетку и взрывается возле сетки. Ну, никак не ни в технике, не в личном составе. Это очень помогает нам, когда мы в нычках, грубо говоря. И очень спасает жизнь пацанам на передовой, на передку, на там, где артиллерия находится наша. Да. Она очень, да, танки, ну, все виды оружия она, и лично состав она, она очень спасает жизни. Стоя дешево, рятует а жизнь, то технику, особовый склад у нас рятует, это ситка. Так, конечно, этого мало, но это хотя бы какой-то, это дает большой процент того, что мы можем сохранить наших пацанов и нашу технику. Ну, техника это второстепенно, конечно же, в первую очередь, это жизнь. Э, ребят, банда добра и всех, кто видит этот пост, я обращаюсь к вам. Э, если у кого-то есть сетка рабится или если кто-то хочет помочь, э, пожалуйста, дайте. Купите, пришлите к нам на Донбасс, на Харьков, я вам скажу, в любом направлении, куда прислать. Это важно, это нужно, это спасает жизни. Чем больше мы закроем, как я люблю говорить, мы закрываем небо рэмами, мы закрываем э, максимально оружиями и сердцами. Реально, от FPV-дронов, планцетов нет спасения. Огромное количество ребят погибают не от артиллерии, а от вот этих вот букашек, которые летают в небе, или птичек побольше. Которые просто со скидами и, скид... и скидывают взрывчатку, все в наших пацанов. Если натянута сетка, то вот эта вся гдота путается в сетке и взрывается в сетке. И не долетают осколки до вас, правильно? Да, осколки не долетают. Если даже долетают маленькие осколки, то большая вероятность, что вы... человек выживет. Да. Поэтому, пожалуйста, кто может присоединиться, пишите под этим постом. Мы каждому ответим. Помогайте нашим збройным силам. Ну и конечно же вы, пацаны, обращайтесь, если всем нужна помощь збройной силы Украины Мы вас любами всегда поруч готовы допомагать.